Привет всем! Вы на канале Дарина и Лина. Мы продолжаем рубрику «Шьем из фетра». Будем шить такой интересный кошелечек. В наборе прилагались готовые шаблоны из фетра, нитки розового, желтого цвета, стразики, цветочки. Все надо было пришить. И сшить будем мы пластмассовой иголочкой, безопасной для детей. Солнышко лучистое, ласково смеется, облачко пушистое с неба улыбнется, пеструю цветастую косынку повязала, осень по тропиночке весело бежала. Вот такое получилось.